Обращающая сторона, у вас есть вопросы? Да, у меня есть вопрос. Пожалуйста. Я из вашего выступления, если я вас правильно понял, вот это изменение, да, дополнение было внесено для того, чтобы некоммерческие организации подавали отчет, что ли? Уточните вопрос, я не понял вас. Вот эти изменения, которые мы сейчас оспариваем, были внесены, дабы, чтобы некоммерческая организация платили налог? Для этих целей она была принята? А для каких целей была принята? Вы какую цель указали, когда вы сейчас говорили, что вот этот закон был принят для чего? Для прозрачности, да? Этот закон не был принят, в него были внесены изменения. Изменения, да. В статью 17. С какой целью? Какую законную цель вы указываете? Цель? Целью является информирование. Информирование народа, да? Информирование населения о происхождении денежных средств. А вы считаете это информирование, да, населения об формировании денежных средств? Можно посчитать как ограничение деятельности, да? Это не является ограничением, это является одним из требований, предусмотренных законодательством Кыргызской Республики. То есть требование, связанное с ограничением? Или это право? Уважаемые судьи, уважаемые обращающая сторона, здесь надо понимать, да, и иметь разграничение между ограничением и требованием. Здесь никаким образом в статью 17 не вводятся ограничения. Здесь только имеются требования к некоммерческой организации. Смотрите, этим законом говорят некоммерческим организациям, вы обязаны до 1 апреля сдать отчет дополнительно, сводную информацию. Это разве не ограничение, не обременение деятельности некоммерческой организации? Это не обременение, это требование. Некоммерческая организация, разрешите меня, да. Некоммерческая организация, она является юридическим лицом. Все, согласно Конституции, независимо от их организационно-правовых форм, обязаны соблюдать законодательство Кыргызской Республики. Тогда такой вопрос. Коммерческие организации об источниках формирования своего, да, финансового, они тоже информацию дают? Более чем не то, что об источниках, даже о своей всей коммерческой деятельности они предоставят информацию, потому что основной целью коммерческой организации, согласно Гражданскому кодексу, является получение прибыли. Я здесь не говорю о сумме, о количестве, о денег. Здесь речь идет об источниках формирования. Откуда он взял? Разве в этих налоговых отчетностях есть, что ли, источник формирования? Откуда он взял? Имеется налоговая отчетность источников формирования. При создании юридического лица, юридическое лицо указывает свой вид деятельности, на основании которого будет осуществляться коммерческая деятельность. Ну, вид деятельности, я думаю, это одно, а источник формирования это другое, да? Как вы думаете? Здесь я бы хотел, чтобы вы четко задавали свои вопросы. Да? Вы у меня спрашиваете, я вам отвечаю. Я задал вопрос. Разве коммерческая организация об источниках формирования своего дохода указывает в налоговых отчетностях? Вы говорите, да, у них есть вид деятельности. Я тогда уточняющий вопрос задаю. Разве вид деятельности и источник формирования это одно и то же, что ли? Исходя из этого вида деятельности, коммерческая организация осуществляет свою коммерческую деятельность, на основании которого к нему поступает прибыль. То есть вы источник и вид деятельности считаете одним и тем же, да? Я это не считаю одним и тем же. Извиняюсь, представитель Центра судебного представительства считает... Подождите. Вопрос не перебивайте председателя. Он считает, чтобы вам это было, да, он считает, что и коммерческие организации в другой форме, видимо, в другой форме, также предоставляют отчеты об источниках формирования их какого-то капитала. Видимо. Да, ваш вопрос следующий. У меня вопрос, я уже сказал, немножко такой обыденный вопрос. Почему-то я часто слышу от наших должных лиц, мы должны, это информирование населения. Я тоже население. Вот я не могу
Объясните вы какие-то социологические исследования проводили, что-то есть какой-то анализ, что население требует, чтобы некоммерческие организации информировали об источниках формирования, о деньгах, которые они есть. Когда я выступал, я говорю, на сайтах некоммерческие организации это есть. А вот население, я тоже население Кыргызстана. Вы какой-нибудь анализ сделали? Данная статья, которую вы оспариваете, вытекает из того, что инициирование этой нормы было со стороны депутатов Джоғарғы Кеңеш. Согласно Конституции Кыргызской Республики, депутаты Джоғарғы Кеңеш имеют право инициирования законодательства. Да? Эту норму они предусмотрели, эта норма прошла через все 3 чтения, и этот закон действует. Относительно того, что мы какой-то анализ проводили, нет, потому что этот закон не был инициирован со стороны Кабинета министров Кыргызской Республики, а именно вот этот пункт 17 часть. Хорошо, спасибо. Хорошо. Нет вопросов, да? Уважаемые коллеги, есть вопросы? Присаживайтесь.